Вагова категорія до 56 кілограмів, а Наш український отаман, зірка вітчизняного спорту, не лише боксу Микола Буценка. І йому протистоятиме суперник з Алжиру Фахем Хамачі. І першим в ринг виходить Ніколай Буценка. Многократний чемпіон України. В прошлом году, дві йому вдалося виграти він виграв чемпіонат України. Также его наивысшие достижения на международной арене. Он бронзовый призер чемпионата мира 2013 года и серебряный призер чемпионата Европы 2012 года. Этот поединок для Николая в этом сезоне всемирной серии бокса будет уже третьим из двух предыдущих боев. У него одна победа и, к сожалению, одно поражение. Проіграв Нікола Буценко в Китаї місному боксеру. Так, важкий був той поєдинок. Говорили ми про те, що Буценко не одразу пристосувався до свого опонента. Можливо, це десь і зіграло з ним жарт. жарт. Хай там як знаючи характер Миколи. Він сповнений бажання реабілітуватися. І його суперник в цьому поєдинку Фахем Хамачі. Он чемпион Алжира 2014 года, серебряный призер чемпионата мира среди военнослужащих. Ну, теж, який не який досвід. Останні настанови від свого тренера він отримує. Буценко зосереджений. Зосереджений на поєдинку, зосереджений на супернику. Безперечно. Да, концентрация высокая, и опять же, вот такое взаимодействие, взаимопонимание с главным тренером команды заслуженным тренером Украины Михаилом Мельником. Зустрічаю, привітно, зрозуміло, що публіка місцевого боксера. Фахема хамматчим вагова категорія до 56 кілограмів. Цікавий поєдинок на нас очікує. В першу чергу. насмело так заявляться через участь у него самой Миколы Буценко. Чего Чикого-то вид боксера буду видвертом, я не знаю. Ну и соответственно, после проигрыша в первом поединке в весовой категории 49 килограмм, боксеры из Алжира захотят реваншироваться. И тут каждый итог встречи зависит от каждого боя. Поэтому, думаю, в настрое они сейчас боевом. Ну и снова Шульга у нас в Ринзе, Микола Буценко. Побачим, как он діятиме против своего суперника. Ну что ж, в этом бою мы увидим совершенно другого по качеству и уровню бойца, представляющего алжирский клуб. Так, порухов, очень, поместно, да, так? очень выверенные движения, очень рационально перемещается, подходит, четкие удары выбрасывает. Видно, что школа хорошая и есть большой опыт у этого боксера. Так пока еще ничего зайвого. Собранный, э, нацеленный. Думаю, бой нам предстоит достаточно конкурентный. Ну и снова Буценко намагается идти первым номером займает центр рынку не знаю наскільки для нього це важливо десь намагается смыкать так своего оппонента Ну и так важко по картинці з'ясувати. ну пока каждый старается спровоцировать друг друга на ошибку такая позиционная борьба и Периодически выбрасываются удары. Пока что уже были успешные попадания. И вот а боксер из Алжира оказался на стиле ринга. Споткнулся. Я думаю, на повторе нам покажут, потому что неудачный план был выбран. Не видно было, почему он упал. Ну и вот. такой вражен еще завився. Алжирец. Буценко выцеливает, выцеливает он, по корпусу, вот здесь хорошо и надо было чуть еще продолжить свою успешную атаку Починає алжирець стрибати по ринку десь. Буценко працює вздогін. Ну і перший раунд. Достатньо конкурентний. Але все ж таки, як на мене, за перевагу українця. Сусмихайлом бачит, а так на загальном плане с завода прокола Буценко подказывает уже эмоционально. На самом деле, главный тренер переживает за каждого боксера. И тогда, когда нет тотального преимущества у нашего атамана в раунде, то естественно эмоционально очень переживает и старается. Главний тезис, главний подсказки боксера Михайл Мельник. Ну і знову не дуже помітно було, але здається, дійсно все ж таки акцентованого удару не було, від якого б міг звалитися Алжирець. Тим не менш, ватація перебував Буценко. Я вам тим часом, шановні телеглядачі, нагадаю, що наступного тижня у п'ятницю, о 10-й вечора, найкращі нокаути українських боксерів. Мова идет про Хитрова, про Рыткача, Мова идет про Гвоздика. Ну и в субботу супер. Бокс у нас на телеканалі 2+,2. плюс два. Спочатку поєдинок українських отаманів проти команди Росії, виїзна зустріч. А потім вечір професійного боксу з Монте-Карло, де наш Руденко зустрінеться зі своїм опонентом. Дуже визначний і визначальний для нього поєдинок. Хочемо побажати одразу успіху. А окрасою і родзинкою цього вечора стане протистояння за участі найсильнішого у своїй ваговій категорії одного з найсильніших боксерів Pound Геннадія Головкина. Тож слідкуйте, слідкуйте за анонсом, слідкуйте за трансляцією. Геннадію Головкину будет противостоять боксер из Британии Фамилии Мюррей. Мартин Мюррей. У нас в першу чергу. Так, все ж такой цьому вечері дійсно цікавить Руденко. Против Брата. Брата так. Тайсона Фьюри. Хью Фьюри. Ю Фьюри. Ну, а в этом раунде плотность действий гораздо выше. Скорость. Но... Эмоциональный алжирский парень нарушает правила. Гостроба из себя в руках. Хотя, да, и так уже забрало в палу и уже в каком-то смысле ты себя не На высоких, На высоких таких оборотах начали Ух. этот раунд. И вот попадание Коля Буценко. На зустріч классно пробил Буценко. А мені Хорошо здорово, поймал, хорошо прочувствовал. И посмотри, как сконцентрирован, посмотри на глаза, как Коля сконцентрирован на цели, да, на подбородке своего соперника. Мне интересно сейчас больше даже было подивитись в очи Алжирца, так, потому что у меня сложилось впечатление, что где-то поплыл. И мы слышим подсказки Михаила Мельника, который очень эмоционально подсказывает, что сейчас тот момент, когда нужно бить, наносить большое, просто, просто идти с ударами, выбрасывая Выбрасывать ручки, подходить и бить, потому что действительно, наверное, видно, что боксер растерялся, поплыл. Ну что ж, концовка раунда. Да, на гонку. Раунд, раунд за нами, раунд за украинским, за украинским клубом. Предказывает Коле, предказывает, mm -hmm. что работать далее. Что робити с этим оппонентом? Незабаром действительно розпочнеться третий раунд. Ну, а мне вот приходит информация непосредственно с Алжира, что первый раунд тоже за Колі Буценко. Ну и слава Богу. То есть, два раунда за украинским боксером. Третий раунд. Не показала нам эпизод, когда подкосились ноги у алжирца. Ну, учитывая, что в прошлом сезоне местное телевидение вообще не предоставило нам возможность посмотреть матч в Алжире то сейчас выбирать им после каждого раунда наилучшие моменты, это, наверное, слишком... Багато, это высшая математика, помогаем, да. Поэтому, поэтому и так должны быть благодарны, что можем смотреть этот матч в режиме лайф и болеть за команду Украинские атаманы. Два раунда за нами. Нагадаем вам, это второй поединок сегодняшнего вечера. Вакуума категория до 56 килограммов. И Микола Буценко доминует в ринзе. Алжирец насправді так дуже жваво распочал. Даже выдали моему ему несколько Да, В первом вот, пропустил сейчас так, по кончику подбородка Алжирец. В первом раунде, как только начался бой, очень таким собранным, рациональным выглядел... Ну, Коля, по сути, раскрыл все его недостатки, все его слабые стороны. Слегка подтолкнул Николай наш своего соперника. И тот по инерции оказался на настиле ринга. Но очень высокий темп этого боя задает именно украинец. Ну, в принципі, так до цього звикли. Буценко не стоїть на місці. Буценко, як правило, не чекає. Дій суперника. Він воліє працювати першим номером. Не заводиться до того, хто йому протистоїть. Алжирець, вже в розмін. Ладен піти. Ну, опасно, конечно, з Алжирцем йти в розмін. Все ж потрібно не пренебрігати защити, тому що шальной. удар можно пропустить, а все-таки вес 56 килограмм, удары, жесткие удары здесь присутствуют. Не ну, озверните, так я буду в поряд. А, дуже часто він викидає передню руку, на яку реагує опонент, а вже працювати починає саме своєю лівою. Ось це відпрацьоване обуціонку до автоматизму. Да. Михайло мальник таке враження сам може, в ринк вискочить. так? Емоціонально. подсказывает Михаил Мельник заводит, можно сказать, Николая, чтобы он еще на еще поднимал скорость рук и темп темп этого боя. Ну, целый раунд тоже майя заложить за нами без бесспорно, бесспорно. еще раз на Second round. Second round. активно подказываю. тренер своему подопечному. Четвертый раунд. Поединка, я напомню, весовой категории 56 килограмм между Николаем Буценко Українські атамани і Фахема Хамачі. Команда Пустельні яструби. Алжир. Поволі заводиться і публіка у залі. Ось так. Ось поведінка Михайла Мельника у Кутуринга. Зайвий раз все ж таки говорить про нього як про психолога. Згадайте, як так він розмовляв з Дусматовим. дуже спокойно, дуже зважено, як він розмовляє з Буценко, до кожного таке враження. Да, очень индивидуальный подход, конечно. Свій ключик. Ну и тренера в общем-то высшей категории в большинстве своем действительно очень хорошие психологи и они знают, кого нужно, то, что называется, заводить эмоционально, иногда даже кричать, а с кем? с кем можно в спокойной манере подсказать между раундами. Ну и знаешь, для тех, кто никогда не, секунд, не секундировал боксеру в углу, иногда, когда у меня это происходило, мне казалось, что боксировать гораздо легче, чем секундировать. Потому что такая волна переживания за своего боксера и... Ти видиш повністю ошибки, ти видиш плюси мінуси, і хочеться донести і буквально заставити так, щоб без ошибок чистенько вигравати кожен раунд. Так, мабуть, коли все ж таки протистоїш так, супернику, то картина бою зовсім по іншому. Тобі вважається і бачиться, десь більше зосереджений, можливо, навіть на власних діях. Ну ось тренери, секунданти. Зовсім інша робота. Ну, Алжир з дедалі частіше вже йде достатньо авантюрно вперед. Лише з натяком на удар. Буценко це бачить. І починає вже відверто ганяти. Алжирця він по ринку. Сірійна по роботи підказує Михайло Мельник. Алжир, алжирця дійсно хватає. В каждом моменте на 1-2 удара. И потом он теряет баланс, закручивается вокруг, вокруг своей ноги. И тут перехватывает сразу Николай Буценко инициативу. Ну, это функциональная готовность, так? Алжирца, яка нам на руку играет. Еще один раунд, и снова он за Миколою Буценко. Это уже помітно неозброєним оком. На счастье, пока что конкурентным был только раунд первый. А ось второй, третий Буценко как призер международных соревнований ставит на свои места. Ну вот та плотность поединка и скорость, темп боя, по сути, это навязано Николаем Буценко. И алжирец, вероятно, не был готов к такому ходу событий. Поэтому, как говорится, картинку боя делает именно украинец. Ну, есть работа. Работа Буценко, работа на дистанции, работа с сериями. Сколько промахов? Вот сейчас был эпизод, когда попал а этого... Да, не А до этого было много промахов. Фахема хамачи. Финальный раунд. Рефере просит, чтобы вытерли воду и остатки вазелина на лице алжирца. Последний раунд. Николая нужно быть внимательным в защите. Я уже сбылся злику, честно вам скажу. Точно, финальный. Финальный, финальный да, пятый раунд. О, и снова, и снова на зустріч. Кинулся вперед Алжирец. Ну, к сожалению, ему только вытерли перчатки и... Ну, в до речи, ему у да. цьему, так Не считали. тут Ну, может запитание. быть, этот удар не особо его потряс. Ну, однако, легкое падение мы наблюдали, поэтому можно было и считать. Ну, рефери виднее. провокую буценко ну, в наших в нашей подгруппе команды из алжира занимают сейчас последнее место и э, все проведенные матчи которые уже были у этой команды ни одном ни одной встречи они не выиграли ну это еще ни о чем не говорит нужно быть готовым на сто процентов к любому Так, у мароканців теж лише одна перемога Конечно, була да. до цього до зустрічі з українськими отаманами. Але таке враження, що яких, якихось інших боксерів. Пірядія тих як так я так. сказала. Другий склад збірної Куби. Дуже потужна команда Куби. І продемонструвала вона це минулого сезону. Нікому не залишила шансів. Вони з нами в групі. Ще раз одразу анонсуємо цей вечір. Э, Якщо не буде ніяких несподіванок, ви його побачите на телеканалі 2 плюс 2. Але перед цим ще команда Росії. З команди Росії нам предстоїть виїзний матч, а команда Куби 27 февраля приїде в Київ і. матч будет проходить в Киевском дворце спорта. Действительно, если вы еще не решили, как провести вечер 27 лютого, это неплохой вариант. Как минимум будет интересно. Да, действительно, смотреть за кубинским боксом – это действительно искусство, мастерство и большое удовольствие смотреть, как действуют в ринге кубинские боксеры. Ну и снова гонг. Снова гонг, снова вин бух. Трема точками на конвасе. Ну что ж, так же, как и в предыдущем бою, я думаю, ни у кого не возникло сомнения, кто, кто является победителем в этом, в этом противостоянии. Николай Буценко по Моєму суб'єктивному мнению, виграв все 5 раундів І давайте дождимося офіційного об'явлення результату. Ну, дійсно. Як на мене, то бути не може. Алжирець продемонстрував таке враження усі свої можливості у весь свій максимум у раунді першому. А потім чи то під впливом Миколи Буценка, чи то так зірки зійшлися, що я відверто не вірю, скажу вам чесно.

Единогласным решением судей победитель Николай Буценко. И в этом матче после уже состоявшихся двух поединков 2-0 в пользу украинских атаманов. Ну что, шановные телеглядащие, попереду вагова категория до 64 килограммов, где у ринг выйдет Виктор Петров и ему противостоят Мохаммед Боудиаф.